что, друзья, у нас подходит к концу строительство самого короба каркаса под утепление ГВЛ камина. Сейчас я вот хотел вам как раз показать, как это все выглядит. Вот смотрите, вот такой вот каркас. Тут у нас стоят леса. Вы немножечко могли видеть, как мы лазим по ним и возводим этот короб. Снимать это все, конечно, снимать это все очень неудобно. Так что уж на нас не обижайтесь, что можем, то снимаем. Вот. Я вам сейчас конструктивно покажу, как мы что здесь сделали, и объясню. Вот, к примеру, смотрите, то, как мы уже каркас, вот этот вот уголок подвешивали, мы вроде снимали, но еще раз покажу. Смотрите, вот у нас заложен угол, он у нас стоит на кладке. Дальше у нас стоят столбы, эти как стойки, можно так их назвать, из уголка. И арматура сверлена в брус. Сверлена так, чтобы там осталось еще место, и если вдруг он еще сядет, то было на это место. Но сесть он уже не должен, потому что, ну, немножко есть только. Он стоит уже очень много времени, уже там в районе 5 лет, и уже все, что могло, в принципе, село. Если будут подвижки, то они будут минимальные. Вот, соответственно, у нас заложен вот этот вот угол. Он еще у нас сделан якорем вкладки на полу. И вот такая вот укосина, подварена и тут, и там. Ну, это сделано вот дополнительно, чтобы более большая была площадь сварки, но чтобы было более надежно. Соответственно, вот у нас уже появилась отсечка из суперизола. Она у нас зафольгирована. Сейчас промазали герметиком. Сейчас надо будет его разгладить, чтобы был ровненький. Фольга приклеена на мастику. Все. Для чего это нужно, я уже рассказывал в предыдущих видео, но и поясню еще раз. У нас есть вот здесь на задней стенке отверстие. Это у нас получается вход, а здесь отсечка. Она является... Отсечка, она так от того и идет, что она отсекает горячий воздух. Соответственно, через вот от эту отсечку отбивается и выходит через решетки, которые будут установлены вот в этом месте. Все. И это нужно обязательно на всех каминах делать. Решетки снизу и сверху, для того, чтобы топка могла остывать. Потому что если этого не сделать, топка перегреется и разрушится просто-напросто. Так, давайте сейчас залезем на леса. Я вам покажу некоторые моменты, как у нас закреплен профиль к стене и, ну, некоторые конструктивы. Мы уже поднялись к потолку. Немножечко вида с высоты. Вот смотрите, вот короб у нас идет сверху. Здесь у нас, я напомню, вот задвижка. Она подвязана на проволоке. Я вроде это уже объяснял, чтобы она отсюда не могла слететь. И приварена к штырю. Так, дальше у нас, смотрите, что я хотел показать. Во-первых, короб у нас весь собирается на просекатель. Вот видите, везде соединение сделано просекателем. Для чего это нужно? Мы считаем, что это более правильно, в том смысле, что нет саморезов на лицевой стороне, и когда прикручивается ГВЛ, ну, размер не меняется, и нету ни волн, ничего. А просекатель делается и спереди, и сзади. Но сзади уже это еще дублируется саморезами. Потому что просекатель, он не держит, ну, основательно конструкцию. Здесь мы, получается, закрепили. И в дальнейшем, когда будем прикручивать листы ГВЛ, мы и прикрутим и сюда саморез, и все сцепится, и все будет надежно. А заднюю сторону мы уже никак это не сделаем, поэтому
надо лучше дублировать еще саморезом, либо прямо в то же отверстие от просекателя закручивать саморез. Соответственно, мы делаем двойные вот такие профиля, их тоже скручиваем саморезами, чтобы все это было надежно. Для того, чтобы конструкция не имела подвижки, то я шатаю, ну, он практически стоит мертвым. Мы делаем вот такие вот вещи, получается, профиль сюда крепим, вот туда, и вот такой угол. И его крепим на саморезы. Соответственно, такие углы вот раз, два и вон там 3. И с этой стороны также на этих же уровнях. И это дает очень неплохую жесткость для корпуса вот этого, для каркаса камина. Потом, как мы крепим к стенке. Смотрите, делаются вот такие вот пропилы. Вот. Потом сверлится в верхней части отверстия и закручивается глухарь. Соответственно, если дом садится, глухарь будет двигаться вот по этой вот, ну, по этому прорезу, что не даст никаких подвижек на сам каркас. Это называется скользячка. Это нужно делать обязательно, если у вас дом деревянный. Все собирается на скользячку. Все. Соответственно, это для пояснения у нас сделан лист каовула и металл. Сделано это с точки зрения обезопаситься вдвойне, потому что, в принципе, здесь нагревов никаких не будет. Но мало ли, лучше сделать, лучше обезопаситься, чтобы если вдруг от трубы пойдет какое-либо излучение, то дерево максимально защищено, а дальше все равно все размажется по большой площади этого пространства, потому что корм довольно большой, и все это размажется. Все, так это вот все выглядит. Цепочечка вот вниз идет. О. Ну все, в принципе, можно спускаться. Вот такая конструкция. Сейчас мы уже будем заниматься утеплением самого каркаса, где именно до отсечки. Потому что после отсечки все, что идет вот этот каркас выше, все, что идет выше, уже утеплять не нужно. Здесь идет труба сэндвич с утеплением. До отсечки идет труба без утепления, голая. Соответственно, от нее идет тепло. И она как раз вот и находится до отсечки, чтобы давать и больше тепла в помещение. Вот. И из нее сделан же как раз здесь отвод под 45 градусов, чтобы увести трубу в сторону. Все, приступаем к утеплению.